по факту причинения ножевого ранения сотрудниками полиции незамедлительно возбуждено уголовное дело, приняты меры по обеспечению охраны места происшествия, и преступление в кратчайшие сроки раскрыто по горячим следам. Подозреваемый был задержан, установлен, незамедлительно водворен в изолятор временного содержания. В ходе проведения личного обыска орудия преступления нож был изъят. В ходе проведения следственных действий он был признан подозреваемым, представлен на санкцию. В настоящее время санкции суда, он взят под стражу сроком на 2 месяца. Что касается, потерпевшего, он действительно находится в одном из хозрасчетных отделов многопрофильной больницы в городе Алматы. Мы с потерпевшим на связи, ему оказывается полная медицинская помощь, угрозы его жизни нету. Сегодня буквально была, с утра у нас публикация адвоката о том, что приходят назойливо родственники, просят написать, как в простонародье говорится, встречку, встречное заявление, и было заявлено ходатайство о обеспечении все-таки охранных мероприятий, чтобы посторонние лица не приходили, то есть родственники задержанного, подозреваемого не ходили, не просили назойливо написать встречное заявление и простить. Это в данном случае ходатайство адвоката было удовлетворено. Незамедлительно с утра мы выставили охрану и сейчас продолжаем следственные действия. Хотелось бы сказать, что впереди большой комплекс следственно-оперативных мероприятий, назначения различных судебно-медицинских, физико-технических экспертиз, и в ходе расследования уголовного дела будет также по согласованию с прокуратурой решен вопрос об окончательной квалификации по данному уголовному делу.